пути в больницу скончался один пострадавший при взрыве на дискотеке в аквапарке тайваньского города Тайбэй. Общее число раненых достигло 228 человек, порядка 100 получили многочисленные ожоги. Очевидцы утверждают, во время танцев кто-то распылил в толпу порошкообразное вещество. Известно, что все произошло на месте, где проходил праздник красок Color Play Asia, на котором организаторы рассеивают разноцветный порошок. Пожар возник, когда большой объем вещества оказался в воздухе над парком. Через секунды все взорвалось, и пламя охватило посетителей дискотеки. Люди в панике начали прыгать в воду. Полиция опрашивает организаторов мероприятия и сотрудников аквапарка. Предварительно причиной трагедии могло стать неудачное пиротехническое шоу.